асфальт лежит прямо на земле. Вот здесь даже щебня нет. Вот если взять рулеточку посмотреть, толщина асфальта здесь сантиметр полтора. Вот. То есть мы не можем почему фрезеровать, потому что здесь невозможно это делать. Тоненький асфальт и прямо земля. То есть фрезой работать мы не можем. Там, где мы можем, здесь вручную немножечко дорабатываем, выравниваем края, для того, чтобы все-таки было за что зацепиться, асфальт положить. А так мы битумной эмульсией это все проливаем и выкладываем уже красивенько, стараемся как бы ровно, чтобы было эстетично. Нарешті дочекалися, ями від Славутича до Микшонівки ремонтують. Наче технологія нормальна, ями підготували, засипали щебнем, поклали асфальт і проїхали катком. Побачимо, чи надовго і чи якісно. Мы сегодня с вами находимся на дороге Славутич-Микшуновка. Продолжительность нашего этого участка 4 километра до перекрестка на Микшуновку. Это наша зона ответственности. Это, по-моему, в 2015 году было принято решение о передаче этой дороги на баланс у ЖКХ. И она сейчас находится тоже на балансе у ЖКХ, а мы ее обслужим по договору, согласно выигранного тендера с городом. Дорога очень плохая. Давайте с вами посмотрим, я вам покажу. Вот, технологии, которые возможны здесь у нас и в наших силах, мы все соблюдаем. В прошлом году мы тоже ремонтировали. Здесь порядка 300 квадратных метров мы закрыли ямочным ремонтом. И надо сказать, к нашей гордости, они все на месте, ямы не вывалились. Другие появляются, да, но это на старом асфальте, который был уложен значительно раньше. Вот. А те ямы, которые мы можем и спокойно, с гордостью показать. В этом году тоже будем проводить этот ремонт и проводим его. Вот, и я уверен, тоже будет качественно и будет лежать. Вот вы видели сейчас, как работает каток. Это благодаря нашему, конечно, городскому голове, нашей міської ради выделили деньги, мы купили. Чему мы очень рады, потому что в прошлых годах мы работали на отвратительном катке, который больше проблем создавал, чем работы. Так что большая благодарность нашей власти. Чи задоволені, що дорогу нарешті ремонтують? Ну, звісно, задоволені. Чи часто користуєтесь? Ну, бачите, ж таксі, часто користуємося. Ну, посмотрим. Ну, лучше будет, чем было. Было вообще невозможно ехать. А сейчас, слава Богу. Знаєте, там, що люди самотужки роблять бетоном? Да. Як Некоторые. реагуєте, нормально це чи ні? Не, ненормально. Не нормально? Не, что самотужки? Да. Ну, государство должно это. Организация, которая обязана это следить и работать. Зроблено добре, набагато краще. Звісно, було б краще, якщо б там кусочок зробили вся, ну це, мабуть, інші гроші, а так. Можем ли мы на будущее рассматривать какое-то сотрудничество, либо заключать какие-то договора, чтобы с Микшуновкой, чтобы это тоже как-то взять под свой контроль? В прошлом году мы работали с Ведильской. Да, мы им делали дорогу, около 300 квадратных метров мы закрыли им площадей по договору. Они тоже были очень довольны качеством и сроками нашими работы. Поэтому я надеюсь и здесь. Я обращался к голове этой территориальной громады. Они ищут денежки и как бы согласны тоже, чтобы мы им эту работу выполнили. Но на сегодняшний день вопрос финансовый решают. Громада сама все равно бетонирует. Хорошо, плохо. Как ваше видение этого? Мое мнение, конечно, это очень плохо. Во-первых, это никакой эстетики. Качество какое будет непонятно, потому что все равно рядышком асфальт будет ломаться еще сильнее, потому что он будет лежать не с асфальтом, а с бетоном. Поэтому качества там никакого не будет. Через год там будет ям еще больше. Так что надо ложить асфальт. Да. Но пока что оно очень даже так уверенно лежит. Ну это да, еще земли не было, еще песка не было на нем, соли на нем не было. Это все зима покажет. По поводу бетона. Вот здесь кто-то самопально тоже пытался ремонтировать. Вот асфальт лежит, бетон вылетел. То есть смысл его ложить? Ну это глупость и пустая трата денег. Вот где ямы поглубже, мы здесь обязательно подсыпаем щебнем. Вот щебень. Сверху будем то же самое закладывать асфальтом здесь. Фрезеровки здесь нет, и мы никогда не занимаемся никакими приписками. У нас всегда контроль, у нас отдел ЖКХ в исполкоме, который с рулетками бегает, проверяют, начальником УКСа нашего проверяют.
У нас и органы всякие интересуются всякими вопросами, поэтому мы совершенно спокойно смотрим людям в глаза. Технологиями всегда соблюдаем, нам это не надо. Ну, можно посмотреть по городу, те, которые ямы мы положили даже 3 года назад, когда вот рециклер только у нас появился, вот, они лежат до сих пор. То есть 98%, то, что мы делали, лежит, да. Да, что мы можем прокомментировать по поводу дороги на Якорь? По поводу дороги на Якоре. Она у нас в планах была чуть раньше, чем мы ее планируем, чем мы сейчас будем ее делать. Вот, мы хотели сначала сделать дорогу на Якорь, потом здесь. Но по настоянию нашего міського головы Фомичева, он все-таки настоял здесь в первую очередь делать. Значит, мы сделаем здесь, затем будем уже делать дорогу на Якорь. Обратить ваше внимание, вот посмотрите на вот эту вот дорогу, участок дороги, да. Положена была просто на землю, поэтому она вся в таком страшном виде. И проводить здесь ямочный ремонт, ну, никакого смысла нет. Здесь только надо проводить капитальный ремонт этой дороги с асфальтоукладочной машиной, то, чего у нас на сегодняшний день, к сожалению, нет. Я считаю, что у нас работают на дорожном участке действительно патриоты нашего города, которые в тяжелых условиях и в погодных, и в технических работают и качественно выполняют свою работу. Я очень доволен, что у нас такой коллектив собрался, он у нас поменялся, очень много молодых людей приходит. И я вам скажу, у нас на сегодняшний день есть даже конкурс, мы не всех подряд на работу берем. У нас все время работает на участке здесь, на дорогах порядка 10-12 человек, которые в ежедневном режиме и в городе работаем. Одновременно мы можем вести до 3 объектов в день. То есть мы в городе работаем на дорогах и выполняем внутриквартальные работы какие-то, которые позволяют нам. Ну, я считаю, что мы молодцы.